Hare Krishna. I am Kuladeep Das. Хари Кришна, я Каладип Дас. My organization name is Lakshmi Nishinga Моя Academy организация называется Лакшман Ришимха Академия and Natural Healthcare Center. и Центр естественной заботы о здоровье. So this Lakshmi Nishinga Academy and Natural Healthcare Center produce Академия Лакшман Ришимхи и Центр естественного исцеления производят this Sandibad magic oil. вот это вот Сандибат, волшебное масло. So this Sandibad magic oil Это Сандибат, волшебное масло, help many way to people. помогает людям многими разнообразными способами. So I like to give some here the brief introduction Я бы хотел здесь дать краткий обзор. and especially these herbs are here more than 33 herbs. Здесь больше, чем 35 трав в составе. So these herbs are all completely natural, Эти травы полностью натуральные, no any chemical, природные, никаких там нет химикатов, 100% pure, 100% чистые. and these natural herbs are affecting so Эти- much in human body. Натуральные травы очень хорошо воздействуют на человеческое тело. Most of items are here Большинство ингредиентов из них are eatable, these herbs. съедобные, эти травы съедобные. If you eat also it can be help. Если их принимать внутрь, они также могут помогать. So by blessing of Lord Nishingadev and Radha Madhav and Panchatattva, По благословению Господа Нрисимхадева, Радамадова и Панчататвы, last 15 years I am very successful последние 15 лет мы достигли больших успехов to massage this oil. в области применения этого массажного масла. Then this Sandibad magic oil help people all over the world. Это волшебное масло Сандибат помогает людям по всему миру. So I like to explain here this Sandibad magic oil Я бы effect. хотел тут объяснить эффект воздействия этого What- Сандибат волшебного масла. What is the purpose for effect? Какова цель воздействия? So first I like to say Прежде всего, мне бы хотелось сказать, the ladies has a problem, gynecology problem. если есть какие-то проблемы по женской части, гинекологические проблемы, Uterus problem. Uterus. утерус, какие-то еще You just mentioned uterus. уринальные проблемы. So uterus and gynecology problem means the lady has a problem period, menstruation Это означает, period. вот в болезненный период, когда менструация, So many the lady has a problem menstruation у that многих женщин есть проблемы с that месячными. period is very В painful. этот период они испытывают сильную боль, Ladies are become very painful, then unconscious, они даже сознание некоторые теряют, настолько больно им. then also they have a less bleeding, over bleeding. Или бывает слишком обильное выделение или недостаточное выделение, Irregular нерегулярные циклы, and bad smell, black color. плохой запах или черный цвет. So all these are not a good healthy symptom. Все это является симптомами нарушений здоровья. If any ladies have a concept, any lady want to become a mother and have a concept in this situation, so she will have a unhealthy child. Если в таком положении женщина забеременеет, у нее будет ребенок, то он вряд ли будет здоровым. So this is the way I am trying to help this Sandibad magic oil. Поэтому вот таким образом я стараюсь помочь при помощи этого Сандибат волшебного масла. So there is certain point you need to be massaged Нужно массировать определенные участки, and you can be overcome this problem. и тогда эти проблемы будут преодолены. Then you can have a concept and your child will be healthy. После этого можно зачинать ребенка, и ребенок будет здоров. And also this Sandibad magic oil helping the ladies if the lady mother want to be normal delivery that baby. So there is a certain point need to be massaged after 8 months. So также- also you can get the normal delivery. И также женщинам, которые беременны, после 8-го месяца нужно массировать определенные участки, чтобы роды прошли здорово и естественно. Okay, now I want to go the other
what is the Sandibad magic oil will be effect in your body. Сейчас бы я хотел пройтись по воздействию этого масла на ваше тело. If somebody has a back pain, Если у кого-то есть боли в спине, lower back pain, middle back pain, внизу спины, в середине спины, shoulder pain, боль в плечах, in the throat problem or боль pain в горле, or coughing, кашель, and if you have a migraine pain or headache, мигрень или головная боль, then if you have a leg pain, если боль в ногах, then if you have a knee pain, боль в коленях, then if you are insomnia, not sleeping бессонница, properly, не можете заснуть как следует. if you have a on the chest you have a cough, Если есть кашель грудной so much mucus, и очень много слизи скапливается, then if you have you cut anywhere something, suddenly you got a или cut, если случайно bleeding, где-то порезались, кровь идет, then you are not enthusiastic, или если у вас депрессия, потеря энтузиазма в жизни, then you have a asthma and астма, bronchitis, бронхиты, and if you are depression, депрессия. so all these disease can help. Все вот эти расстройства масло может помочь. So now this will be how can be affect, and that I'm going to be explain. Дальше я объясню, как это применять. So if the lady has any uterus problem or gynecology problem, Если у женщин какие-то есть проблемы по женской части, гинекологические проблемы, suppose you have a tumor in uterus например, какое-то образование в области or menstruation problem, мочевыделения или what I explained. проблемы с менструациями, как я объяснил. So very simple with this Sandibad magic oil, you just massage. Очень просто. this При помощи этого, point. с этим массажным маслом, вот это You вот can место massage like массируете. this. Просто вот так вот, как Like доктор this. показывает. Not to massage like this. Не Massage. так, а вот так, как он показывает. So if you massage like this, so Массировать вот таким образом. this is the nerve connection with Там вот the, нерв соединенный. and you can after massage you can put the, этой области. ladies are using the hair dryer. So if you put the hot, so this pain, it is very painful, so this pain Вот will это- go away. Если какая-то боль при этом, то во время массажа эта боль уйдет. The both hand, this На side обеих руках. Вот с этой стороны and this. и вот здесь. This is the nerves. Там проходит нерв. 10 minutes both 10 side. минут. Here is 10 minutes Обе and стороны. here you can be 10 minute 10 massage. минут с одной стороны, 10 минут с другой стороны. So if you Массировать. massage these both side, it will help you Это вам поможет the any kinds of gynecology problem. со всеми видами проблем. And simple here, if you massage this point Вот здесь вот эту область, если with this массировать oil, с маслом, so you can be maintain all the ladies or men like to maintain their beautiful face, youth. то So if you можно massage свое this лицо with сохранить Sandibad юным и magic oil, красивым. so you can have a beautiful face, always look like young. Может быть, можете достичь юности, такой, долго выглядеть Okay, молодо. this is the hand Это for uterus and Да. gynecology problem. Это вот область массирования Now для I'm проблем с going to show the выделительной feet. сферой и с гинекологией. Теперь вот я покажу на ногах. For this portion, Вот здесь вот эта область need to be massaged массировать нужно, all over. Put the oil and massage. нанести масло и массировать. Then massage this side, Затем вот с этой стороны массировать. this side. Massage like this or like this, Разминать вот таким вот образом, this nearby. вот вокруг этой косточки. So this, if you have a uterus problem or gynecology Если problem, есть проблемы с гинекологией, or if you have a problem hernia, man or woman has the hernia, can be massaged like this. или вот так вот можно массировать, если у мужчины или у женщины есть проблемы So какие-то. this and massage on back, Вот здесь и сзади this тоже. portion. Can I see it? Видно? This? Да? Вот доктор This показывает. massage. Здесь. This way, just put the oil and massage here like Нанести this. масло и массировать здесь вот таким вот образом. Both feet. Обе стопы. Massage this very peacefully, not to be too heavy, not Не too так soft. сильно давить, но и не так, чтобы уж совсем
совсем And same. так среднее разминать. Okay. И So- вот здесь то же самое. So if you continue massage this, so within I hope within if you do properly, Если within a правильно month, это 2 делать, months, то you can через be 1-2 cured месяца вы излечитесь полностью. your menstruation problem, any kinds of Все gynecological problems, проблемы or с месячными, все проблемы по гинекологической части. so this is the gynecology problem can be solved with massaging with this Sandivat magic oil, Итак, and your gynecology problem, uterus problem can be solved. Итак, все проблемы гинекологические или проблемы с уретрой могут быть решены при помощи массажа с этим сандибат, волшебным маслом. Okay. Now, you have a pregnancy and you want to be Теперь- normal delivery. Если женщина беременная хочет, чтобы у нее были нормальные роды, здоровые роды, So if you want the normal delivery, you have to massage on the feet up to this то portion. нужно вот здесь вот эту область на ноге массировать. But after 8 months, not before 8 Но months. после 8 месяцев. Не нужно этого делать до 8 месяцев. This must be followed. Этого вот нужно выполнять. Before 8 months, if you do, you will get an unnormal delivery. Если до 8 месяцев это делать, то наоборот это So плохо never влияет touch на this здоровье. portion before 8 months. То есть не нужно эту зону трогать до 8 месяцев срока беременности. Keep massaging this, И массировать вот так, both feet. обе ноги. This. It will be very painful. Это может быть болезненно. But after 8 months, if you continue massage within a 1.5 month, you will get a very normal delivery and no Но painful если or anything. после 8 месяцев вы начинаете это массировать, you mean moon calendar or sun calendar? No need to be. What I explained just that. Если это массировать после 8 месяцев, в течение месяца вы массируете, и ваши роды будут здоровыми. And also massage here. И также массировать вот эту область This, both hands. на обеих руках. So just be massage, then you will be, it is the, not the moon or the sun calendar, it is the how, when you are concept the pregnancy, from that time you count 8 months, after 8 months. То есть после зачатия, после 8 месяцев, 8 месяцев проходит, и можно начинать массировать эти области для здоровых родов. So actually, really, if you want a healthy child, you must take care your menstruation perfect. Если вообще в целом вы хотите родить здорового ребенка, то нужно сначала урегулировать вот этот вот So месячный цикл. when your menstruation are very perfect, no painful, no black color, no bad smell, not regular, it is regular on 4 days is the perfect time. 4 дня это самое лучшее время, как бы столько должно быть, это норма. Then you can И do если the у вас все регулярно происходит, нету каких-то чрезмерных болей, какого-то запаха или еще каких-то расстройств, то тогда Garbhadan Samskar, Тогда then you can have a совершаете concept. Гarbhadan Samskaru, зачинаете ребенка. And our founder Acharya, ISKCON founder Acharya Prabhupada said, И наш Шрила Прабхупада, основатель Искона, говорил, что which day you want have a concept, the baby, then you have to chant 64 round. когда вы в тот день, когда вы зачинаете ребенка, надо воспевать 64 круга. And then you can, both of you can think about Krishna and have a concept, then your child will be very good И and родители Krishna consciousness. сосредоточиваются на Кришне, в этот день стараются думать о Кришне, и тогда их ребенок будет And знающим Кришну. my suggestion is the mother who going to become a mother, that mother has to be, as long you have a pregnancy, you have to be very happy mood and you have to be very positive mood and always be enthusiastic, active, then your child will be like similar. Мгм. Если во время беременности мать находится в хорошем настроении, она счастлива, энтузиастична, также активна, то ее ребенок также примет на себя это настроение, и все у него будет так тоже в жизни хорошо. Especially my dream is the all over world, this И моя is мечта, чтобы весь мир, that all mother going to become mother, so they has to be take this my small offer, knowledge. это мой дар как бы для всех. Я предлагаю это знание. So this way we can bring the all over world, the new coming baby, they all are healthy and good consciousness and active and Таким positive. образом, все наши новорожденные будут в хорошем сознании, здоровые, активные и позитивные. So if you not understand my expression or anything or you need my help, so you can contact me, my website lakshminisingha.in.
Если вы чего-то, у вас остались еще какие-то вопросы, вам нужно что-то еще выяснить у меня, то, пожалуйста, можете обратиться к моему веб-сайту And you can contact me with my Skype or email. и связаться со мной по скайпу или по имейлу. Because about this gynecology and uterus problem, I want to give more important. Because mother is the most important, ladies are more important. Вот эти вот проблемы, вот эти расстройства с мочеполовой сферой, они очень серьезные, потому что мать обладает необыкновенным влиянием на своих детей. If mother is healthy, your child will be healthy. Если мать здорова, то и дети будут здоровы. So if the mother is active, so your child will be active. Если мать активна, то и ребенок будет активен. If your mother is the positive, your child also be positive. Если мать позитивна, то и ребенок будет позитивен. So in pregnancy time, whatever mother will think and doing, that the child will be affect same thing. Во время беременности все, о чем женщина думает, чем она занимается, оно также воздействует на ребенка. Is the most important the mother, and also when you going to have a concept, that is the most important. Also the palmistry or astrology calculation is more important. И также, когда собираетесь зачинать ребенка, то также очень важно проконсультироваться с хиромантом, сделать расчеты все. So if you have the planets are in the negative energy, better not to have child on that time. Если у вас какой-то плохой период, какая-то планета не очень хорошо влияет, то лучше в это время не зачинать ребенка. About palmistry consultation, if you want to contact, you can contact me. Если хотите по поводу хиромантии проконсультироваться, то также можете связаться со мной. Okay, thank you for this. I want to explain about back pain. Теперь я немножечко хотел бы пояснить по поводу боли в спине. So about back pain, Боль how в to спине, massage? Как массировать при боли в спине? What is the direction? Как применять это массаж? Because most of the people are, when people has a back pain, they massage on back. У многих людей, когда спина болит, они спину массируют. But this Sandibad magic oil, I suggest, it's not important to massage on back. Но я не предлагаю вот это массажное масло Сандибат на спину наносить. You can be massage little bit later on. Можно после немножко помассировать, It's the most important on this но to be самое massaged важное here массировать вот эту вот for зону back pain. при боли в спине. This point. Вот это. Put Sandibad oil and massage Наносите like this. масло и массируйте вот так. Like this. Вот так. And massage like this. Okay? This is the massage. And also this. И на другой руке также. Okay? So this way if you massage, Если массируете вот таким вот образом, then massage here on the feet. и также на стопах, вот в эту This вот point. зону. Can be massaged like this. Ее нужно массировать вот таким вот образом, It will как be, доктор показывает. if somebody has the back pain, it will be severe pain. But as Если much болит спина, будет это больно делать, но насколько возможно, you can tolerate, just massage it. And massage all сколько over. можно терпеть, массируйте. Ну и также вот эти области вокруг. This. So both feet. На обеих стопах. Like this. Then massage. And put hot. Every time it need to be put hot on И the каждый раз hair dryer. его нужно hot Hair oil. dryer. Hot, no. Hair dryer. You know, the ladies are using the hair dryer. Ага. Hair dry. So that make a hot. То есть нужно разогревать Electric вот hair этим вот hot. феном. So this, when you making hair means the hot, so oil going in and Когда вы liquid. разогреваете, то масло становится жидким, и оно идет вовнутрь, проникает So в this nerve ткани. become more flexible, good circulation, then you can get relief. И когда это становится таким мягким, хорошая циркуляция, то вы заметите облегчение. Also you can massage here, И также массировать вот эту зону. this point. Вот эту Put вот oil точку. and massage. Наносим масло и массируем. Massage. You know, like this. Keep Вот таким massaging. вот образом продолжать массировать. And put hot and again massage. After И hot, again еще you have to прогреть, massage. потом опять помассировать. Then later on you can massage little bit on your back. Затем после этого уже можете помассировать немного спину. Но вот, So вот эта this зона. way, if you massage 1 week, 2 weeks, then your back pain will go away. Если 1-2 недели массировать вот таким вот образом, то вся боль в спине уходит. This is the back pain massage. Это массаж для боли в спине. Then you are getting the shoulder pain. Если у кого-то болят плечи, So then we can do the
Massage при болях on the в shoulder плечах. has a pain. So only need to be massage here. Вот тут нужно массировать. Put Sandibad magic oil, Наносите сандибат волшебное масло. massage here, massage here. Массируйте здесь и здесь. And massage this point, И вот эту вот точку. this especially. Remember Особенно вот эту this. вот. Запомните This вот way эту точку. and this way. Вот так и вот так, как доктор показывает. This is. This and this. If you massage this, so your block will be open. Если Then массируете, блок You can be открывается канал, relax your shoulder и вы pain. можете расслабить. Later on you can be пояс, little bit боль. put the massage Ходит. here on the shoulder. You Затем can be. можете также на плечи немножко помассировать. This way you can be cure yourself. Таким образом вы можете сами себе помочь. No need to come all the way to me. Даже можно ко мне не ехать. That's why I'm trying to arrange this system. The all over world people get the help. Only this Поэтому I я can стараюсь- Sandibad magic oil I can send by courier service. Эту систему внедрить, чтобы по всему миру люди могли помочь сами себе. И вот это масло, оно доступно также через курьерскую службу, можно его заказать. So now the throat problem. Теперь проблема с горлом. Maybe your sound are blocked. You don't have a sound. Может быть, голос сел, вы не Maybe можете you are говорить. coughing, so much Или coughing, кашляете so much много. cold. Простуда, Maybe pain. болит горло. So just simple massage here, Просто массируйте вот здесь, like this. вот так. Put the oil and Наносим massage. масло и массируем. This is the massage. Вот здесь, эту точку. Both hand. На обеих руках. Keep massaging. And massaging on feet. И также на стопах. Just here. Вот эту точку, которую показывают. This point. Вот эту точку. Keep massage Массируем. and massage here. И здесь тоже. С двух Окей. сторон. Keeping this massaging, so your throat problem will be solved. И так все проблемы с горлом решаются. Massage are here. Вот если массировать вот здесь. Okay? So this way throat problem will be over. Вот так все проблемы с горлом уйдут. Migraine pain, Мигрень. headache. Головная So боль. many people getting headache, Очень migraine многие pain. люди страдают от мигрени, головной боли. So this migraine pain people suffer a lot. Они сильно страдают. They did so many tests, so many medicines, so Они many сдают things. анализы, столько лекарств принимают. But simple this Sandibad Но magic вот при oil, помощи you просто just этого сандибат massage волшебного here. масла можно массировать вот здесь. massage all over. И вот здесь. На голове, And где massage доктор here. показывает. And massage here. This. It's clear? So if you понятно? just massage Просто back массируем. all over Позади, вот здесь, впереди. this oil, Вот and этим your маслом. headache will be reduced. И головная боль уменьшится. Okay? So this is very simple. Это просто. Then if you have a leg pain, Затем, если ноги болят, so what to do? что же делать? You just massage here, Массируем вот здесь, both leg, на обеих this side. ногах. This is the nerve has a block. Вот здесь нерв, который So this блокируется. oil, what is Это going to масло, affect? These как оно 33 действует? herbs are Там all 35 a трав. natural thing. So this make you the circulation который улучшает циркуляцию. and also massage И вот here здесь также массируем. and also massage here И вот здесь. yourself. So your leg pain will be И вся gone. боль из ног Both уйдет hand, both на leg обеих ногах. and leg and also here. И вот здесь также. Keep massage like this. So your leg pain will be never. И тогда Even the не будет paralyzed болеть people, никогда. paralyzed people Даже парализованные люди. has a problem. It is serious. Проблема, If you are be really серьезная serious, so you can. I don't want to say, but it is come. I cure with this Sandibad magic Но oil. я также лечу при Paralyzed помощи people is этого running, масла. walking. Парализованные люди начинают бегать просто. So just need to be proper Ходить. massage and put hot. This Просто is always нужно remember держать в тепле и массировать. Так with как that hair dryer. нужно. With hair dryer has to be massage. Вот здесь и в этом месте надо массировать, где доктор Okay. показал. Now I'm going to be Теперь я say the knee собираюсь pain. рассказать Many о people боли getting в the knee коленях. pain. У Sometimes многих have the людях water inside. боль в коленях. Там Sometime вода может bone быть какая-то или с костями is go away. что-то там, кость выскочила. Bone is destroyed. So you need to be massaged not here. И массировать надо не тут. You have to be massaged for knee pain. Be here При боли в коленях нужно массировать с противоположной стороны. inside Внутри. and need to be here. Вот здесь, где доктор показывает.
keep massaging, it will be very painful. Then later Это on, будет больно очень. you can just massage here a little bit. Ну и потом можете сверху тоже So your knee помассировать. pain will go away. И Then так you can be боль в massaged on the коленях leg уходит. also. И также ноги можно This is помассировать. the way your knee pain will be over. Вот таким образом вы решите проблему с болью в коленях. Now is the insomnia. People are Теперь not sleeping. бессонница, человек не может заснуть. So this is the biggest problem. People Это taking the сейчас sleeping большая tablet проблема. Люди принимают снотворные, still not sleep. но все равно не могут But спать. just use this Sandibad magic Ну, oil, просто используя это you, сандибат you will be волшебное very масло, easily sleep. вы легко заснете. And also, when you have too much kapha, mucus Если on также the много chest, слизи, you cannot капли breathe. в груди, не можете дышать, So you just put 2-3 drop both nice nose, 3 drop, 3 в обе drop ноздри 2-3 капли at night. на ночь You can закапываете have a good sleep. и хорошо будете спать. And for also if you have too much kapha, И если там Mucus, много слизи, coughing. капхи, кашляете, so you can put this anytime, daytime. Just то можно Three днем drop, тоже three drop. 2-3 капли your наносить, start the mucus will come. и вся вот эта вот слизь будет выходить. And when mucus are coming out, then you will be not coughing. И тогда вы перестанете кашлять. But not to put their children, Но детям нельзя это применять, because it will be little burning потому session. что она немножечко жжется. For children is very Для детей tough. очень тяжело. Only the adult person can be Только use для this. взрослых можно это But do применять. not put so much. И тоже не надо очень много 2 drop заливать. or maximum 2 3 капли, drop ну максимум 3 капли. is nose. Это для носа. And for sleeping, И для того, чтобы уснуть, when you are not sleep, so когда не just можете заснуть, need to be massage on this toe, вот здесь массируете эти пальцы. all the toes, all Все. this here. Весь мысок. И вот здесь стопу, And где toes. доктор показывает. Пальцы. So like this you massage both feet, И массируйте таким образом обе стопы. all over, and on the top. И Then сверху massage тоже. on И this вот здесь back. массируйте It make you заднюю relax, сторону ноги. Это вам даст and you will возможность immediately be расслабиться, sleep. Put и 2-3 вы drop заснете. and Положите massage all 2-3 this, капли и массируйте стопы, and you will как get a показал sleep. доктор, и уснете. So your insomnia problem will be solved. И так проблема бессонницы будет решена. So certainly you got cut or bleeding Если something вдруг внезапно вы accidentally. где-то порезались случайно, So if кровь you are so идет, much bleeding, just put this oil возьмите немножко where is you масла, cut or bleed, где blood, порезались или где кровь идет, with cotton cleaned up, ваткой, and immediately will be Нанесите. blood coming out. It will be stop. и кровь тотчас же остановится, кровотечение остановится. And if you have a boil, Или если у вас нарывы какие-то, so on the top the boil, if you just put it, the boil will go away. если на верхушку нарыва поместить немножко масла, нарыв уйдет. If you get a burning when you are Если вы cooking or обожглись, something, например, готовили на кухне, обожглись, so wherever you got burned, immediately you just put this oil. как только обожглись, сразу наносите немножко масла, Your burning, that problem, you will not come blister or anything. и You will тогда be не not feel будет anything. никаких волдырей, ничего не будет. I tested this when I Я make this проверяла oil. это, когда я делал масло, I put my finger on this, я and it положил was so much boiling, but I палец put my туда, finger, сунул, but nothing was come. нанес масло и сунул куда-то в So огонь, that ничего much не I done. случилось. So Он that уже much это сделал. guarantee I can say about the То burning. есть он гарантирует, что при ожогах это поможет. But do not put your hand in the fire and put Ну не this. надо специально руки в огонь сувать и потом масло наносить. So that I'm just saying that much confidence that this oil are working for the burning is very good. Но я совершенно уверен, что это масло очень хорошо поможет при ожогах. Okay, people are unenthusiastic, not enthusiastic. Человек, у которого нет энтузиазма в жизни, Not to be lazy, become no dream, dreamless. у него нет мечты, отсутствуют мечты, он какой-то ленивый весь. So very simple thing. You need to be Очень massaged. просто. Нужно Just массировать. in the middle finger, Вот этот вот средний палец. especially here and Вот here. особенно здесь и здесь, в этих. This both feet, you need to be this middle finger. Вот на обеих стопах вот этот средний палец So much massage, массируем. and with this oil you just put them on С like этим this, маслом and наносим put масло и especially массируем. inside here. Особенно вот здесь вот, на внутренней стороне. So you will forget И вы забудете
that you are not enthusiastic. что у вас не было You are энтузиазма. planning to die, how waiting for when I'm going to die. You will be never plan. И вы, может быть, сидели и думали, когда же я помру наконец. Но Вот вы уже ведь. перестанете думать об этом. This point is most important. This point. Вот эта вот точка наиболее важна. This is the most important. Put that Это oil самая and massage важная and massage точка. Вот and здесь put вот hot. нанесем масло, So one day you will be массируем и enthusiastic. затем держим в тепле. И это поможет вам поддерживать Okay. энтузиазм. You lost your confidence. You will be come back your confidence. Также у вас появится целеустремленность. Okay. So many people having the asthma and У bronchitis. многих людей есть астма или бронхит, многие страдают от этого. This is the dangerous disease. Это опасные заболевания. But I will suggest only not to depend on this massage. Мгм. И я бы предложил не только на один массаж полагаться в этом. If you only случае. doing yourself, Если сами можете делать это, but if себе, you come to me, но если приедете ко мне, 100% sure I can cure it. то 100% я смогу It will помочь take time вам. 1 month. Это примерно месяц занимает. Maybe you have a family heritage, Может быть, у вас asthma or bronchitis. у всей семьи там, I can cure with this Sandibad magic oil. всю семью с такими проблемами я могу вылечить при помощи этого сандибат волшебного масла. I am the example. Я сам пример тому. My grandfather was died 55 from asthma. Мой отец умер 55 лет возрастом от астмы. My father also died 55 by asthma. Дедушка также и отец оба умерли от астмы. When I was 30 years, 25 Когда years, мне I было also уже suffered so much. 25-30, я уже 25 и 30 лет, я также очень сильно страдала от астмы. By doing this massage with this Но oil, Sandibad делая magic массаж oil, с этим сандибат волшебным маслом, now I am 55. теперь мне уже 55. I hope Krishna will not take me. И я надеюсь, что Кришна пока меня не заберет. So that much confidence I have this Sandibad То есть magic есть oil. у меня уверенность, что это вот масло помогло. So this is very, so how we can be help. Как это делать? Как можно помочь? So you need to be massage on the feet, Нужно массировать на this big стопе. toe, Вот massage этот большой here. палец. Вот Here. эту область, которую This доктор point is показывает. more important for Вот эта вот точка asthma. наиболее This. важна при астме. both feet. На обеих стопах. This. We keep massage. Then massage Разминать. here. И вот эту вот область. This также. portion. Both feet. На обеих стопах. Keep massage. Массируем, So this will go away. и это уходит. You will be get relief. You have to take the very seriously. Надо серьезно к этому But отнестись. I will suggest Я you can do предлагаю, this можете делать and это. also take the doctor advice. И также обратитесь обязательно For к доктору asthma. по поводу астмы, потому Because что it is это dangerous disease. опасное заболевание. But if you come to me, I will say no need, stop everything, I will cure. Но если ко мне приедете, я скажу, что можете никому больше не обращаться, я вам помогу вылечиться. Okay. Now people all over the world has a depression. И так по всему миру люди впадают в депрессии. Everyone we are suffering for that. Многие очень страдают. And почти because of the каждый. depression, we getting so many sick. И из-за депрессии столько много болезней происходит. Because of the depression, what I explained is all kinds of disease only creating from that depression. Все эти болезни, о которых мы говорили, в основном они из-за депрессии появляются. So when you keep depression away, your automatic other disease will be relieved. И если депрессию излечить, то, соответственно, все остальные болезни тоже пройдут. So this Sandibad magic oil will be И вот это сандибат, throw волшебное out your масло, depression. вашу депрессию разрушит полностью. But very simple method. Это очень простой метод. Just need to be massage all the toes, Все пальцы нужно массировать. outside, inside, Внутри, снаружи. and also this И вот это вот big точку. toe, Большой палец. both feet. На обеих стопах. Both feet you have to be massaged here, Нужно массировать. and all the toes, И все пальцы также and all разминать. this. И вот эту зону. Keep continue massage these. Продолжайте While массировать you have вот a эти вот confidence, точки. when you don't have a depression, all other disease automatic will go away. Даже если у вас депрессия уже ушла, вот продолжайте массировать эту точку, и так все ваши болезни уйдут. So this Sandibad, this is the activities and effective. So Это I вот just explained.
Я только что объяснил воздействие и как применять это масло. So I hope Сандибат, волшебное масло. Я by надеюсь, Radha Madhav Prabhupada blessing по all over the благословению world, Рада Мадхава people и can Шилы get the Прабхупады, что люди help смогут from my Sandibad получить magic oil, помощь при помощи этого сандибат, волшебного масла. and that will be grateful for my service. И это также будет для меня хорошее служение. I will be very, very grateful if everyone accept my this Я small буду offer. очень рад, если вы примете вот это мое скромное подношение. Thank you, Hare Krishna. Спасибо, Харе Кришна.